Так, первая песня у нас называется «Колокол». Слова Есенина. Слова Эдуарда Бабаева. Федор Дружинин – это отец нашей дорогой Елены Федоровны, которая является директором нашей гимназии. Это был известный альтист в свое время. Альтист Данилов, знаете, повесть такая была, очень популярная в свое время. Это вот как раз отчасти это прообраз вот этого Федора Серафимовича Дружинина. Слова Эдуарда Бабаева. Эдуард Бабаев – это филолог, профессор МГУ. Он написал такие детские стихи по своим воспоминаниям, когда он ездил в Среднюю Азию. И вот одним из таких стихов является «Родник». Цикл детский, но музыкальные приемы отнюдь не детские. Вот. Но тем не менее я нашла возможность, что первый класс у нас попробует его спеть. Мы его не попробуем, а споем. Итак, Эдуард Бабаев, музыка Федора Дружинина, «Родник».
наше небольшое выступление песенка, которая называется «Ожидание Пасхи».